Привет! За деньги не купишь. Сегодня мы ознакомимся, как готовятся лепешки от кашля. При длительном и тяжелом кашле хорошо помогают различные лепешки от кашля. Они известны с далеких времен, но прибегают к ним очень редко. Лепешка абсолютно безвредна и отлично лечит заболевания органов дыхания, даже у грудных детей. Существует несколько разновидностей медовых лепешек от кашля. По одной ложке меда и соли смешиваются, равномерно наносятся на бинт или тряпочку и прикладываются на ночь на грудь. Утром протирают грудь влажной салфеткой. Как правило, остается только соль. Смешивается в равных долях подсолнечное масло, мед и мука. Выкладывается на бинт или марлю и на грудь. Поверх слой полиэтилена и слой ваты. Ставится на 3 часа и смывается. Перемешивается 1 столовая ложка меда, 1 столовая ложка подсолнечного масла, столько же муки и сухой горчицы. Раскатать до тонкой лепешки и положить или на спину, или на грудь на 2 часа в зависимости от терпения. Хорошо в такую лепешку добавить 1 столовую ложку водки, подогреть на водяной бане и положить на грудь или спину, избегая зону сердца. Практически пару сеансов с прикладыванием вышеперечисленных лепешек и компрессов позволят полностью избавиться от кашля и последствий, связанных с ним. На этом все. Подписывайтесь на мой канал и будьте здоровы!